Здравствуйте, дорогие уважаемые зрители! Давайте сегодня разложим такой расклад на такую простую тему, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Ну, одно из разновидностей такого простого цыганского гадания. У нас будет с вами 3 сюжета, 3 варианта. Можно смотреть каждый, можно выбрать свой и посмотреть, что стучит, что гремит, что на пороге стоит, что в дом войдет. О чем вас хотят предупредить высшие силы, какой сюрприз они вам готовят. Итак, первый вариант или первый сюжет, второй сюжет и третий сюжет. Ну, давайте положим цитрин, горный хрусталь и розовый кварц. Итак, 3 сюжета, 3 варианта, и сейчас мы будем смотреть, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Я думаю, что все загадали или будете смотреть все. Я убираю третий, я убираю второй. Первый будем смотреть. Ну, давайте. Первая карта у нас показывает вот как бы начало этого расклада. Это вы или ситуация вокруг вас. Что у нас здесь? Здесь у нас с вами девятка жезлов. Девятка жезлов показывает человека смелого, настойчивого, опытного, благоразумного. Вот, может быть, у вас сейчас есть некая ситуация, как бы сложность какая-то в жизни, но вы имеете опыт для того, чтобы эту ситуацию разрешить. Карта иногда просто показывает: не заходи на мою территорию, я не хочу ни с кем общаться. Вот бывает такое состояние: все, нет, не заходи, не трогай меня. С другой стороны, карта может говорить о таком состоянии: я добьюсь то, что я хочу. Вот, ну, либо вы кого-то отторгаете, не пуская его к себе. С другой стороны, вы можете, наоборот, проявлять настойчивость и достигнуть то, чего вы хотите. Там, в работе, в любви. Вот человек с колоссальной силой воли и опытом пришел. По этой карте всегда есть опыт. Так, ну давайте спросим, что идет навстречу к вам, что спешит к вам, что, так сказать, стучит. Стучит, спешит, но еще не близко. Что стучит, спешит, но еще не близко. Так, шестерка жезлов. Мужчина-победитель или ваша победа. Вот если вы настойчиво сейчас чего-то добиваетесь, вот где-то далеко забрежила ваша победа. Вот именно тот результат, которого вы ждете. Что, скажем так, уже близко, то есть то уже гремит. Что гремит? Что гремит? Судьба ваша гремит, приезд родственников гремит, общение с какой-то роднёй гремит, очень близко. С кем-то вам придется решать какие-то вопросы. Ну, кстати, эта карта может показывать, что очень скоро будет событие, которое связано с вашим прошлым. Например, вас вновь пригласят на работу, где вы работали. Вернется бывший. Либо вы переживете какие-то моменты, которые в вашей жизни уже были. Ну, вот такой момент. Ну, часто карта показывает: вот гремит, собрались к вам родственники, родня какая-то, они гремят, собираются к вам. Что на пороге стоит? То есть это сейчас, это вот уже прямо сейчас, вот сию минуту, ну, сегодня, завтра, так. На пороге перемены какие-то стоят. Не буду я читать колесо фортуны как карту удачи, это карта перемен. То есть заканчивается спокойное течение жизни и начинаются перемены. Ну, перемены могут быть разные. Поездка, смена места жительства, смена места работы, смена даже партнера. То есть пришло время перемен. И вот хотите вы или не хотите, эти перемены остановить невозможно. Так, ну давайте спросим. Так, что двери открывает или откроет вам двери? Ну, что нам дверь открывает? Какой-то счастливый случай или кто-то, что двери откроет или открывает? Императрица. Ну, двери вы будете открывать за счет либо очень ресурсной женщины, либо за счет собственных ресурсов. Вот так. Ну, двери может открыть ваша женственность, ваше обаяние, ваша, ну, скажем так, ваши возможности, которые подкреплены, допустим, финансами. Двери откроет ваша красота, ваше умение общаться, ваше умение влиять на других людей. Ну, вот так. Такое императорское что-то. Ну, самое главное, в этой карте есть ресурсы. То есть двери будут открываться с помощью ваших имеющихся ресурсов. Так, что в дом войдет? То есть вот
идет к вам? Что в дом войдет? Так, в дом войдет у нас рыцарь мечей. Мужчина какой-то войдет, быстрый, резкий, а может быть проверка. Еще для кого-то, вот, ну, в дом это условно, это не обязательно ваш дом или квартира. Вот входит в вашу жизнь проверка, контроль, налоговая, полиция. Вот кто-то вас будет проверять. Человек с оружием в руках войдет в дом. Вот очень скоро входит такой человек. Ну, это не в буквальном смысле слова. Может быть, изменится какая-то ситуация. Может быть, изменится там, ну, что-то связанное, ну, изменения там, где вы живете. И эти изменения будут связаны вот с рыцарями мечей. То есть люди, которые облечены какой-то средней властью и полномочиями. Так, может быть, в дом войдет какой-то спор. Ссору могут внести в дом. Так. Так, о чем вас хотят предупредить в этом случае высшие силы? И чтобы ссора в дом не ходила, о чем предупредить? Король Пентаклей. Будьте сдержаны. Ну, король Пентаклей – это разумная сдержанность, это правильное распоряжение своими ресурсами. Вот вас предупреждают. То есть за счет ресурсов вы можете много добиться, но с другой стороны идет предупреждение. Вот эти ресурсы не стоит раскидывать направо и налево. И предупреждает, что будет какой-то человек, тоже ресурсный, который будет как-то вот рядом с вами. Рядом с вами будет этот человек. Они вас предупреждают. Король Пентаклей, мужчина с деньгами, банкир, тот, кто работает с потоками денег. Вот почему-то вас предупреждают о взаимоотношении с этим мужчиной. Ну, давайте спросим, а что за предупреждение? Еще вышла у нас женщина, королева мечей. Ну, знаете, тут может быть так. Контроль над финансами, какая-то финансовая проверка может. Либо, смотрите, мужчина, который появится, он не полностью автономен в использовании своих средств, своих ресурсов. То есть, может быть, не так, как есть на самом деле. Какой же сюрприз готовят для вас высшие силы? Какой они готовят сюрприз? Ну, смотрите, решить, вот знаете как, вот туз Пентаклей, вот все решится вот одним мгновением, в одно мгновение, вот такой сюрприз. Если есть что-то неразрешенное, оно решится очень быстро. Если вы ждете какое-то послание, оно к вам придет. Если вы надеетесь на то, что вас минует какая-то беда, вот этот сюрприз будет. То есть эта карта просто получение чего-то, ну, иногда заслуженно, иногда незаслуженно, но именно для вас. Хорошее только для вас. Вот такой у нас первый вариант. Спасибо за внимание. И мы идем дальше. Будем смотреть еще два сюжета. Берем с вами второй камушек. Гордый хрусталь. Второй сюжет. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Смотрим, с чего начинается. Что мы здесь видим? Здесь мы видим какие-то препятствия, заблокированная ситуация. Ну, такое состояние, когда человек сомневается в себе. Очень часто карта показывает, как не настолько вот внешние препятствия, что кто-то вам мешает. Может, иногда вам мешают какие-то люди. Вас вот ограничивают в своих действиях. Но чаще всего это карта человека, который может действовать, но он своими внутренними установками ограничивает свою свободу действий. А какие это внутренние установки? У меня не получится, это не для меня, он меня никогда не полюбит, я не могу вырасти. То есть вот одна, вторая, третья установка, и человек такой вот ограниченный становится. Ну, карта обычно приходит тогда, когда ну, в силу каких-то причин, и либо есть вот эти внутренние ограничители, блокировки, либо есть люди, которые так или иначе мешают вашему развитию, вашей жизни, вашему творчеству, вашей любви. Могут вмешиваться и родственники, и третьи лица, неважно кто. Вот вмешательство идет. То есть это некое ощущение несвободы. Все люди воспринимают эту несвободу по-разному. Ну вот так. Я вот сейчас, наверное, не в лучшей форме. Я, наверное, это делать не могу. У меня это не получится. А теперь смотрим. А что же к вам стучит и гремит? Так, ну, сначала, что идет навстречу, это где-то там постукивает. Постукивает. Вы слышите уже приближение. Что-то далеко на подходе. Что далеко на подходе к вам? Так, известие.
К вам летят известия. Известия, которые оживят вашу жизнь. Там восьмерка у нас мечей, тут восьмерка жезлов. И у нас жезлы здесь такие, здесь видите, аж этот жезл расцвел. Ну, еще картой тут называют стрелы любви. Для кого-то, кто разуверился в любви, может быть, такие стрелы любви уже запущены где-то. Где-то есть такой человек, который находится в поиске именно вас. Ну вот это далеко. Так, а что совсем близко? Что гремит? Это уже громко, это уже недалеко. Что у нас тут недалеко? Недалеко у нас четверка мечей. Ну, тут четверка мечей, конечно, такая интересная. Вот здесь показан такой настороженный человек. Он, может быть, отдыхает, но он не отдыхает, он не лежит, как в классике. Вот он, скорее всего, думает и оценивает. То есть очень близко рядом с вами или ситуация, или человек, который заставит вас о чем-то задуматься. То есть вы пробудитесь вот из своего пассивного состояния. То есть что-то, ситуация или человек заставит вас задуматься. Может быть, вы по работе что-то узнаете, может быть, вы о ком-то что-то узнаете. То есть вот того, чего не было долго, вот этот человек либо проявится, либо к вам придет какая-то информация. Так, а что на пороге? То есть это уже вот прям вообще сейчас. Что на пороге? Так, ну на пороге тут двойка пентаклей. Ни то, ни сё. Бег по кругу, бесконечность, подстройка под что-то. Возможно, это действительно такая ситуация, когда вам нужно под что-то подстроиться, сравнив. Вот сравнить свою модель поведения. Вот как вам приспособиться к какому-то человеку. Еще, знаете, на пороге может быть человек, который хочет с вами контактировать по любому вопросу, но этот человек очень непостоянный, у него 7 пятниц на неделе. То есть вам придется задуматься, стоит ли вам вообще поддерживать какой-то контакт с таким человеком. Такие люди, они обычно вот пообещали, вечером уже забыл, что обещал. Вы его попросили, он наобещал 3 короба, потом опять забыл. Бывают люди, которые, наоборот, просят вас постоянно по любым мелочам, чтобы вы им в чем-то помогали, тем самым нарушая ваши планы. Вот такой человек на пороге. Так, а что двери открывает? Ну, это двери ваших возможностей. Что двери открывает? Двери ваших возможностей. Четверка пентаклей. Ну, пока у нас, знаете, какая дверь возможностей? Сохранить то, что есть. Такая. Ну, то есть, если вы беспокоитесь по поводу, например, вы лишитесь рабочего места, нет, вы его не лишитесь, вы его сохраните. Это дверь ваших возможностей. Если вы боитесь остаться без денег, не останетесь. У вас тоже будет неприкосновенный запас. То есть, ваши возможности – это сохранить то, что сейчас для вас важно и актуально. Ну, кто что сохранит? Это ваша возможность. Ну, или, знаете как, или сохранить, либо сделать ситуацию очень стабильной. Может быть, это, знаете, вот найти жилье, которое вам подойдет по деньгам, по средствам. Может быть, там найти работу. Она будет не самого высокого уровня, но она будет давать вам постоянный доход. Ну вот такая вот. Так, а что же в дом войдет? Это, к вам это идет и уже входит в дом. Что это? Или кто в дом войдет? А в дом ваш войдет любовь, рыцарь кубков. Вот эта любовь, она, наверное, вот зародилась где-то там. Либо еще, я сказала, любовь, сразу можно так, поправлю себя, то есть в дом войдет какой-то приятный человек, уважительный человек, располагающий к себе. Это может быть и друг, и там любимый человек, и новый знакомый, и какое-то приятное чувство. То есть вот из этого состояния вы перейдете в другое состояние. То есть в дом войдет, рыцарь кубков, какое состояние? Воодушевление, желание творить, заниматься творчеством, как-то уделить внимание себе. Или это будет приглашение на какую-то встречу, свидание. Это тоже будет очень скоро. Давайте теперь спросим, о чем хотят вас предупредить высшие силы. Основное предупреждение для вас вот именно сейчас. О чем они вас хотят предупредить? О короле мечей. О короле мечей сразу. Это образ мужчины. Мужчина очень строгий, такой деловой человек, очень конкретный.
требовательный, может быть воздушного знака зодиака, но не обязательно. То есть у этого человека сильный интеллект. Может быть, это ваш начальник, может быть, это ваш там знакомый. Вот почему-то карты хотят предупредить вас о таком человеке. Кстати, король мечей может показывать какие-то проверяющие органы, контролирующие, военные структуры, там, полицию, налоговые всякие организации. То есть вот вас об этом предупреждают. Может быть, вам нужно сейчас как никогда соблюдать какие-то правила, следовать букве закона для того, чтобы этот человек не пришел со своим карающим мечом. Так, и какой сюрприз готовят для вас высшие силы? Какой сюрприз они готовят для вас? Сюрприз для вас очень хороший. Карта Солнца. Здесь все. Здесь прекрасное здоровье. Здесь яркие, такие вот, ну, огненные отношения. Сюрприз для вас – это быть популярным где-то, прославиться, быть известным, занять такую выгодную позицию, ну, где-то на работе. Карта может говорить о повышении, и о встрече, и о радости какой-то, о радости за ребенка. Вот такой сюрприз. Ну, на карте изображен ребенок, часто эта карта связана именно с детьми. То есть по карте Солнца, ну, как говорится, это практически сюрприз, который сделает вас счастливой. То есть вот от этой блокировки вы перейдете в состояние Солнца. То есть вы будете жить и радоваться жизни. Вот такой у нас второй вариант. Спасибо. Мы с вами идем далее. Так, берем нашу третью карту. Розовый кварц. Ну что? Расскажите нам, карты, что в двери стучится, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. И первая у нас сигнификация. Тут у нас вышла карта семерка мечей. В хитрое время вы живете. Время, когда нужно быть проворным, когда нужно уходить, может быть, от каких-то неприятностей. Вот знаете, еще семерка мечей, она иногда показывает. Вот бывают такие ситуации, когда надо вовремя уйти. Тогда ты не потеряешь свое, у тебя никто это не заберет. Ну, хитрый у нас тут такой мужчинка изображен, с хитрым взглядом, но он, видимо, свое все забрал. Но он, кстати, забрал у нас 5 мечей, а 2 меча оставил. Может быть, это какие-то сигналы, то есть лазутчик пробрался в лагерь и оставил сигнальные мечи. Но вот эта карта всегда говорит о какой-то непростой ситуации в жизни, когда нужно именно проявить смекалку, где-то что-то заметить, отметить и, ну, обойти какие-то трудности или препятствия. Это не обязательно, вот, знаете, как целенаправленно кого-то обмануть. Бывает очень много жизненных ситуаций, когда для того, чтобы не быть в ущербе, надо проявить вот эту сноровку, житейскую хитрость и не быть простаком. Вот такая вот ситуация. Так, смотрим. Ну, вокруг вас такая ситуация может быть, что вам нельзя сейчас, как говорится, быть исключительно доверчивым ко всем и ко всему окружению. Так, что вам, что, как говорится, что стучит? То есть где-то там идет, где-то еще далеко, но идет к вам навстречу. Что стучит? Что стучит? Шестерка кубков. Кто-то из прошлого к вам стучится. Ну вот шестерка кубков нас очень часто отправляет в прошлое. Ну, это может быть человек из прошлого, это может быть повторение какой-то жизненной ситуации, которая у вас уже была. Это могут быть, знаете, вот приезд родственников, детей, родителей, встречи с приятными друзьями. То есть где-то вот там уже запланировано, вот у вас будет такое. Может быть, это посещение мест, где вы ну, очень романтично проводили когда-то время. Вот посещение приятных для души мест. Так, а что гремит? Вот это уже, тут сказать громко, это уже приблизилось к вам, что гремит. Что у нас гремит? Новости, известия. Ой, не новости, известия, простите. Здесь, да, новости, известия о том, что вам придется, ну, отстаивать себя, вот отстоять себя где-то. То есть кто-то на вас будет наезжать. Вот есть люди, которые хотят, ну,
что-то у вас отнять, скажем так. Вот семерка жезлов — это карта активной защиты. То есть кто-то, может быть, на ваш бизнес будет наезжать, кто-то, может быть, на ваши любовные отношения попытается их нарушить, кто-то на ваше рабочее место. То есть вам говорят: встрепенись. Неспроста у нас выпала вот эта семерка, две семерки у нас, тут семерка и тут семерка. То есть нужно как-то вот обыграть эту ситуацию, чтобы вы не остались в ущербе. Ну вот бывает такая ситуация, вот, например, сокращение. Могут вас, могут кого-то иного. Например, ну кто-то вообще хочет, знаете, бывает вот участки два рядом, вот бывает такой нерадивый сосед, он постоянно передвигает при случае там межу в сторону другого соседа. Вот что-то, вот это вот гремит, это вот близко. Нужно что-то защитить придется. А что на пороге стоит? То есть это уже практически происходит. Так, деньги хорошие на пороге стоят. Простите. Девятка пентаклей. На пороге стоит ваш достаток, ваша самодостаточность. Вот знаете, это такое состояние, когда вы ни в чем не нуждаетесь и ни в ком не нуждаетесь. Это может быть большая премия, это может быть подарок, это деньги, заработанные самостоятельно. Вот это такой, знаете, достаток. Достаток явно выше среднего. И состояние, когда вы ни в ком не нуждаетесь. Вот состояние самостоятельности, независимости, уважение к себе. Вот это стоит у вас на пороге. Так, а что дверь откроет? Что или кто дверь откроет? К вам войдет, может быть. Ну-ка, что тут дверь открывает? Королева Пентакли открывает двери. Ну, королева Пентакли — это опять же карта у нас. Она показывает какую-то конкретную женщину. Женщину такую воспитанную, аккуратную, обеспеченную. Подруга, может быть, родственница. Но карта может говорить, что двери откроет. Двери может открывать ваши какие-то личные достижения, которые позволяют вам расширить свои возможности. То есть вы сами себе двери открываете. Вы достигли определенного уровня, ни в ком не нуждаетесь, и эти двери открываете себе сами. Это могут быть двери к карьерному росту, к покупке недвижимости, к обустройству дома, к каким-то семейным отношениям. Ну вот так. А что в дом войдет? Что в дом войдет? Что в дом войдет? Идея. Ну, смотрите, идея. Ну, вот тут знаете, какая идея может быть? Отсечь то, что вам мешает. То есть вы не пустите в дом то, что для вас является раздражителем. Ну, видите, все-таки здесь вот карты нам показывают. Хитрая ситуация, вам приходится как-то защищаться. Вы в автономном плавании, то есть вы не пустите в дом, вот будет такая идея отсечь кого-то, чтобы в вашем доме он и не появлялся, он или она. Так, о чем вас хотят предупредить высшие силы? О чем они хотят вас предупредить? Ну, о законах мироздания, об знаниях, верховный жрец, о духовности. Вот. Тут очень много у нас материальных карт, как будто вам напоминают о духовности в настоящий момент, что не все решается в материальном мире. Еще, конечно, о чем хотят предупредить: о соблюдении каких-то норм и правил, но в основном нравственного характера, для того, чтобы ваши успехи не были во вред какому-то другому человеку. Еще смотрите, это, конечно, карта, связанная у нас с образованием, с обучением, с людьми другой веры, с родителями, с почитанием родителей, с уважением к родителям там, мужа или жены. Вот все это карта. Вот об этом как будто идет предупреждение. По крайней мере, это прислушиваться к совету более мудрых людей, которые, скажем так, даже и постарше вас. Так, какой сюрприз готовит для вас высшие силы? Сюрприз такой, что закончится тяжелая работа. Вы знаете, то, что было вашей тяжестью, вы это выполните. У вас хватит сил, то есть завершение какого-то этапа, вот завершится то, что для вас было тяжестью. Вот донесете вы свой груз до своего замка и сбросите этот груз со своих плеч. То есть вот подведение итогов.
по этой карте. Вот это человек, который от туза выполнил все шаги по жезлам, по своим желаниям и реализовал какую-то свою возможность. Вот такое ощущение, как будто вот будет такая легкость, когда вы поймете, что вы сделали все правильно, и вы освобождаетесь от какого-то груза. В любом случае, работу какую-то выполните, это будет для вас облегчением. Вот такой сюрприз. Вам станет легче. Ну вот, дорогие друзья, такие небольшие расклады. Всем всего доброго. Спасибо за внимание. До новых встреч.